Всем привет! Колбаса, ребро, отбивна и шеек. Зарубил вчера рассол, соль, вода и сахар. На килограмм мяса 100 грамм воды, 15 грамм соли, 7 грамм сахара. Прошпринцевал, поставил в холодильник, простояла 12 часов. 7,5 грамм поваренной, 7,5 грамм нитритной на 1 килограмм. Прошло полчаса, открыл крышку. Трошка уже приобретает цвет. Копчу фруктовыми деревами. Яблоко, абрикоса, вишня. Снимаю кору, чтобы не было горечи. Сейчас намочу мешок и накрою крышку. Через каждый час смачиваю мешок. Прошло 5 часов. Подивимся. Балык Три кусочка тут все. шеек ребро, колбаса домашняя, 10% сала, все остальное мясо копчена и тушенка без сала без костей одно мясо ребро колбасу ошеек 6 часов оболык а толстый все Всем